Здравствуйте, Христос воскресе! Меня зовут Рыжикова Татьяна, и я бы сегодня хотела прочитать рассказ Юрия Коваля «Чайник». Меня не любит чайник. Тусклыми латунными глазами целый день следит он за мною из своего угла. По утрам, когда я ставлю его на плитку, он начинает привывать, закипает и разъяряется, плюется от счастья паром и кипятком. Он приплясывает и грохочет, но тут я выключаю плитку, завариваю чай, и веселье кончается. Приходит Петрович, прислоняется к шкафу плечом. «Не платеж», — говорит Петрович. Это неприятное слово повисает в воздухе между чайником, мной и Петровичем. Мне непонятна реакция чайника. Нравится ему это слово или нет? На чьей он стороне? Со мною он или с Петровичем? «Длительный неплатеж», — говорит Петрович. Холодным взглядом чайник окидывает меня и отстраняется. Если он не с Петровичем, то и не со мной. Висящее слово его не беспокоит, ему наплевать на мои затруднения. Он и без меня проживет. «Когда заплатишь?» — спрашивает Петрович. «Понимаешь, — объясняю я, — меня не любит чайник». «Кто? Это который вчера приходил? Чего это вы так орали?» «Чайник, Петрович, который вот он здесь стоит, вот этот латунный». А я думаю, чего они орут? Наверное, деньги завелись. Дай, думаю, зайду. Пора за квартиру платить. У меня с ним странные, очень напряженные отношения, жалуюсь я. Он постоянно следит за мной, требует, чтобы я его беспрерывно кипятила. Я не могу, понимаешь? Есть же и другие дела. И колбаса осталась, удивляется Петрович, глядя на стол, не убранный с вечера. До 2 часов орали. Я уж думаю, как бы друг друга не зарезали. Я включаю плитку, и чайник сразу начинает гнусавить. «Вот, слышишь? Погоди, еще не то будет», — говорю я. Петрович меня не слышит. Он слушает свой внутренний голос, а внутренний его голос говорит: «Чего слушать? Надоело. Плати или съезжай». Чайник от чего-то замолкает, бросает гнусавить и, тупо набычившись, прислушивается к нашему разговору. У Петровича я снимаю угол, в котором несколько углов. Угол, где я, где краски, угол, где чайник, угол, где шкаф, а сейчас и Петрович со своим внутренним голосом, который легко становится внешним. На колбасу деньги есть. Колбаска, хлеб, культурное обслуживание. Орут до 4 утра, а нам преподносится неукоснительный неплатеж. Почему молчит чайник? Делает вид, что даже и не слыхивал кипения. Молчит, поясняю я Петровичу. Нарочно молчит, затаился. И долго еще будет молчать. Такой уж характер. А то сделаем, как в прошлый раз, намекает Петрович. Ну и выдержка у моего чайника. Плитка электрическая раскалилась, а он нарочно не кипит, сжимает зубы, терпит и слушает. Ни струечки пара не вырывается из его носа, ни шепота, ни бульканья не доносится из-под крышки. А в прошлый раз было сделано очень плохо. За длительный 3-месячный неплатеж Петрович вынес мои холсты и рисунки во двор. Построил из них шалашик и поджег. Холсты, говорят, разгорались плохо, и особенно не разгорался натюрморт с чайником. Такой уж я залепил на нем фактуру с песком и толченым кирпичом. И Петрович отбросил его, чтобы не мешал гореть бумаге. Опаленный и осыпанный пеплом, метался я по городу и не знал, что делать. Выход был один — Петровича убить. «Слушай, что с твоим чайником? Чего он не кипит?» — говорит Петрович. Нервы у чайника натянуты до предела. Он сидит сквозь носик тонкий, как укус осы, звук. Я отодвигаюсь подальше, знаю, что с моим чайником лучше не связываться. Он беспредельник, может выкинуть любую штуку. «Или плитка перегорела», — говорит Петрович, и подходит к чайнику. «Осторожно», — говорю я, — «берегись». Петрович отдергивает руку, но поздно. Крышка срывается с чайника, раскаленные ошметки пара, осколки кипятку летят в Петровича. Он ослепленно воет и вываливается на кухню, сует голову под кран. Чайник веселится, плюется паром во все стороны, приплясывает, подпрыгивает и победно грохочет. Надо бы, конечно, выключить плитку, посидеть и подумать, как же мне жить дальше.
Как жить дальше, неизвестно. А чайник, ладно, пускай пока покипит. Спасибо за внимание. До свидания.